года встречается такой распространенной проблемой, как скрип на задней части УАЗика. Основные причины такого скрипа — это скрип-рессор, скрип в месте крепления рамы и кузова и калитка багажника, дверь багажника. С первой проблемой можно справиться двумя способами: временным и на постоянной основе. Временный способ — это смазка рессор отработанным маслом, хватает на пару месяцев, ну а потом процедуру необходимо повторять. Со скрипом в месте крепления кузова и рамы он справился 2 года назад, больше не возникал. Справился, установив дополнительную резинку вот сюда. Сейчас покажу, что я делаю с рессорами. Для начала зачищаю рессор расчеткой от грязи. Беру кисточку, либо случай и хорошенько помазываю между рессорами. Вот такой вот процедуры хватает на пару месяцев. Он не требует никаких денежных вливаний, но он временный. Для того, чтобы полностью чистить скрип, заказал себе полиуретановые проставки. Как придут, установим, посмотрим, действительно ли они настолько тихие. Смазал рессоры отработанным маслом с двух концов здесь. Холодильник, конечно. Здесь смазал. Смазал около переднего крепления. Совсем темно.